в Украине, я, да, я нахожусь сейчас возле Киевской Минской Державной Администрации. Хочу вам показать очень интересный дрон, который здесь создали сейчас. Ну, во-первых, автомобиль. Мы постоянно собираем на автомобиле. А во-вторых, тут трон-преможца. Вот. С трон, трон с этих с муляжей, с дрона, С дронов, да. Дроны, которые фактически убили все российское раш наступление в этом году маленькие наши помощники, дроны, которые перемолотили со с вот этими маленькими пропе, пропеллерчиками, да, перемолотили все российское наступление, хлам. Российскую армию помножили на ноль. И они не так и не нашли против него противоядия. Да, ребятки, вот такой вот у нас, вот такой вот у нас есть трон перед Киевской миской, ну и, и, и гражданской администрации. Тут вся, да, но не суть важно. А еще в этом месте был поднят наш флаг в 90-м году. Видите, написано, 24 липня 1990 року. В этом месте был поднят наш украинский прапор. Ну, трон дуже гарный. То, что надо. Так что всем привет.